Всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу, как вывести Дэнди птицу. В прошлом видео я вам показывал, как вывести зелынку, да. Но я вам сегодня покажу, как вывести Дэнди птицу для зелынки. Барабан меня вы все знаете, можно купить. Он легко выводится, быстро выводится. Для Дэнди птицы нам понадобится лек птица и, конечно же, брюшок. Ну вот. Желаю вам успехов в выведении Дэнди птицы и всем пока-пока.